Поворачивающий направо, понимаешь, что Ой, блядь! зеленый, то он должен быть красный, конечно. Тормози. Они думают, что если им зеленый, то ему красный. Да. И вот здесь такая ситуация, блин, Твою мать! Охренеть! Ёб твою мать! Ой, душман такой! Пастор бежал. Да? Ой, блядь, нихуя авария, ёб твою мать. Сейчас вот. Правым рядом, короче, надо ехать. Блять, там этот нахуй тоже нахуй, туда же. Ёбаный в рот, блядь. О, Ага. Бывает. ой, бля. Все, съездили. А территориально примерно
давать иллюстрации на объектах прямо на глазах посетителей, причем любой желающий может принять участие. Собственно, выставка приурочена к открытию нового иллюстраторского бюро в Юго. Посетителям обещано больше 100 работ резидентов бюро. Смотри, смотри, пиздец. Ну, видишь? Молодцы, блин. Эй, ты ж, блядь, ты... Ой. Что такое пресса? Слово. Что такое слово пресса? Один на слух воспринимая это слово написал кресо. Тихо, тихо. Ударила. Бах! Ёб вашу мать, блядь! Диверсионных операций. Так, в сентябре 1943 года ими был заминирован и подорван фашистский линкор «Тирпиц». Гигантский корабль водоизмещением в 51 тысячу тонн вышел... Ну, знание у нас... Блин. Блять, не успел.